Сегодня в 9.10 в приемные покои нашего отделения доставлен гражданин с повреждением предплечья. Обстоятельства, при которых была получена травма, рассказали сопровождающие его сотрудники милиции. Оказывается, гражданин умудрился засунуть руку в банкомат, где и застрял. Проведя последние часов возле этого банкомата, где и был обнаружен сотрудниками милиции. Мы оказали ему первую помощь, произведено ПХО раны на предплечье повреждения кожи и подкожная клетчатка. Кровотечение остановлено, наложенные швы. Больной отправлен вместе с милицией для дальнейшего выяснения обстоятельств. Шел по улице сегодня ночью, время точно я не помню, где-то около 12. По Троицкой, поднимался вверх к Морозвильской, увидел, что в терминале снизу торчит железо, обратил внимание. Нагнулся, посмотрел, там оказалось, что решетка как бы отогнутая и там дыра. Я решил засунуть эту другую руку, проверить, что там внутри. Стало интересно. Засунул руку, назад уже вытащить ее не смог. Она застряла сразу. же. Пришлось попросить прохожих, чтобы они вызвали полицию. И полиция приехала и освободила меня. Ну, а для чего вот вы туда руку сунули? Ну, что проверить? Что-то, может, деньги какие-то заблюдали, может, что-то какие-то купюры где-то завалилось. Ну, ну, дернул меня, черт туда заглянул. Вот. Редактор субтитров

Давай я Продолжение